Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас уже лютый, лютует, градусов 5 на улице, снега 0, а мы идем на выставку Фиалок. И я вас с собой приглашаю. Выставка Фиалок находится в доме архитектора на улице Гринченко. Сегодня у нас уже последний день. Сточек и Обалдеть. Розы, хорошо. Знаете, тут жарко, и она уже такая... Mm -hmm. Кто мылся? Mm -hmm. Четыре книжки. Я тут задержала. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Юля, уже все поставила? Это mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. хочешь Вот и закончилась наша выставка. Выиграли подаруночки девчата мне их поддавали, так что я богатая на подаруночки сегодня. Не хотят девочки мои заниматься. Ну ничего, я их посажу. Приеду домой, я вам покажу, друзья, что мы выиграли. Приехала я уже домой после выставки. Вот была такая лотерея. Вытягиваешь номерочек и тебе подаруночек. Вот выиграли мы с девчонками листики. Шелковые кружева, листик и богиня солнца. Вот помню богиня солнца, обалденная, такая красивая. Ну не знаю, пока она доехала, пока они доехали, это же мороз на улице. Дай бог, чтобы с ними ничего не случилось. И вот такая еще детка. Ну, такая несчастненькая, я хочу вам сказать. Называется Погляд Зари. Угу. Погляд Зари. Посмотрим в интернете, как она цветет. И вот такую детку. Здесь будет две детки. Hello Kitty. Тоже надо посмотреть, что это за... Фиалочка с белыми листиками. Видите, химерка. Посмотрю, какая она цвету. Девчонки не захотели сажать. Только заради компании. Отдали мне свои подарки лотерейные. И я их сейчас посажу. Спасибо, что были со мной. Друзья, встретимся в следующем видео. До новых волнующих встреч. А, я забыла, я вам еще покажу одно чудо. Вот вспомнила, после пересадки, я вам говорила, нужно пересаживать сейчас, чтобы на март, на праздник весны зацвели фиалки. И вот видите, уже одна начала у меня цвести. Вот мои, все они пересажены на подоконничке. Так что прощаюсь с вами теперь. До новых волнующих встреч. Пока-пока.